Вас замучил кашель, он спастический, он особенно усиливается предательски ночью, особенно в период с часу до 3. Вы идете к семейному доктору, идете к терапевту, идете к пульмонологу, вы пьете бесконечное количество антибиотиков. Один антибиотик меняете на второй, второй на третий, третий на пятый. Вы сделали все, вы даже испробовали гормональные препараты, пульмикорд, бердуал и все прочее. Но кашель не прекращается. И чем больше вы это делаете, тем больше усиливается. И особенно с часу до 3. Вы просто измотались, вы не можете спать, потому что нужно, когда спать, вас мучает кашель. В чем причина? Почему такой кашель? Не поверите. Это абсолютно не имеет никакого отношения к дыхательной системе. Если этот кашель бывает у вас исключительно с часу до 3, здесь